Поля и луга, и тропинки, и гулы, и звоны, и тишь. Удмуртия, жаркой кровинкой ты в сердце России горишь. Встанет утром горячее солнце над гранитной уральской грядой, флагом новых свершений зажжется край удмуртский, мой край дорогой. Радость к радости волнами льется, взгляд по взгляду лучисто летит, и у каждого сердца, как солнце, жарко вспыхнув, сияет в груди. С особой благодарностью вспоминаем мы сегодня имена сотен борцов за счастье народа, защитников социалистической революции. Василия Ивановича Шорина. Под его командованием были разбиты отборные части колчаковских войск. Бесстрашных сыновей удмуртского народа Степана Малыгина, возглавлявшего особую Вятскую дивизию, и большевика Максима Прокопьева, геройски погибшего в борьбе с колчаковцами. Удмуртский народ всегда будет помнить имя легендарного комдива 28-й железной дивизии Владимира Азина, дважды освобождавшего Ижевск, Воткинск и Сарапул. Подвиги их были и навсегда останутся неиссякаемым источником мужества и стойкости. 6 десятилетий, небольшой период по времени, зато могуч и результативен по жизни. Опираясь на помощь всех народов страны и прежде всего великого русского, Удмуртия под руководством КПСС за короткий срок превратилась из отсталого района царской России в социалистическую республику с развитой экономикой и культурой. Как песню дроздау из луки, как скрип дергача на лугу, ловлю я железные звуки, размеренный грохот и гул. Металл начинает движение, железом спина налита, великих годов напряжение в их души влилась навсегда. Недалеко слышна окрест, не так, чтоб словно хмель кудряво, но все ж в моей деревне есть у многих истинная слава, как будто добрая печать их имена в родном пределе своим заветным прозвучать. Они смогли, они сумели. Зубилами на камне высечь наш долг, про подвиг тех годов, про 80 тысяч ржаных сарапульских пудов. Их подметали по сусекам, порой, быть может, со слезой, но с небывалою от века великой щедростью людской. Их налюди несли по-горски, по умолоту с колоска,
лишь только бы сплошным погостом не стали Питер и Москва. Удмуртия, простор мой голубой, потребовать всю жизнь мою ты вправе. Да можно ли на земле такой родной своей хоть малой строчки не оставить?